Самые уникальные, самые обычные и дорогие э, артефакты или экспонаты, которые есть в мире. Итак, первый наш экспонат. Это часы. Самые первые часы. С кукушкой. Интересные часы, не правда ли? Пойдемте дальше. И следующий экспонат. Это у нас то, без чего не может обойтись ни одна современная домохозяйка. Даже а? я. Это стиральная машинка. Вау, это тоже себе так угодила. машинка тоже. Э, самая первая была вот эта. Так, переходим дальше. И здесь у нас э, то, без чего тоже не может обойтись ни одна современная домохозяйка. И это пылесос. Лео, что не ходит? О, что вот работает? бракованный. Итак, пройдем дальше. И здесь у нас, что здесь у нас будет? Здесь у нас будет самый, э, самый уникальный, самый дорогой, необычный и, э, ну, короче, дорогой. А, опускайте занавес. И это что, депутат? Потому что ты здесь, что здесь делаешь? Белый палы, палы, где дороги? Где отчеты за расходы? А ну пошел отсюда! А где ты кричишь на депутату? И не виноват, что дорогу не сделал. Это <laughs> самый лучший экспонат, который создал Бог в нашей жизни. И, как добрый депутат, человек самый лучший. Депута! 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 Слава Богу! Слава Богу! Дякую за підтримку. Хотів зробити трошки таке як висновок, на що, по-перше, вся слава Господу. я ми хотіла вам нашої сценки нагадати, що людина це найкраще творіння, яке створив Бог. Це найкращий експонат, який тільки може бути. Бо Бог настільки насильно полюбив, що віддав свого сина за... замість нас.